Иногда при хранении продуктов в холодильнике возникают разные запахи. Запах может возникнуть и от лука, и от овощей, да хоть от чего. Нам поможет вот такой вот волшебный мешочек, который мы поставим в холодильник. Кстати, хватает его на несколько недель. Как его сделать? Смотрите, мы берем кусочек марля, насыпаем сюда 100 грамм риса, а сверху насыпаем соль. Рис идеально впитает все запахи, а соль произведет колоссальный бактерицидный эффект. Также хочу поделиться с вами мощным средством против жира и налета. Отмоет любую сковородку. Средство опубликовала в своем телеграме, ссылка в шапке профиля.